Добрый день, друзья! Давайте сегодня познакомимся с таким вот интересным двухпредметным советским ножом производства Чернеевская артель «Красная звезда». Вот такие буковки тут у нас на пяточке клинка ЧАКЗ. Ну вот, собственно, так и расшифровывается, да, это аббревиатура Чернеевская артель «Красная звезда». Соответственно, село Чернеево, и у нас этот Павловский район, стандартно, практически все артели тех времен производились в районе, да, города Павлова, Нижегородской губернии, так называемый русский или советский в то время уже Золинген. Нож этот производства где-то 30-х годов, то есть довоенный нож. Целлулоидные такие вот пластиковые накладки. Интересный то, что вот такие притин, да, с одной стороны металлический, ну, стальной, да. Нож уже ремонтировался, видно, что здесь вот клиночек, видимо, уже болтался, и вот произведен ремонт бывшим владельцем этого ножа. Чернеевская артель образовалась у нас в 1928 году. И, насколько я знаю, до 1947 года она была, собственно, самостоятельным производством, пока не влилась в Ерымовский завод, который, собственно, дальше там потом тоже куда-то уже вошел, я уже не помню куда. Но факт остается фактом. То есть было отдельное производство, а потом уже стало производство как цеховое. То есть Чернеевская артель стала цехом Ерымовского завода. Тоже село Ерымово, Павловский район, там они не так далеко находятся. Ну, можем посмотреть, что клиночек здесь уже достаточно сточен, ножу много лет. Второй клинок, как мы понимаем, в лучшем состоянии. Вообще использовался в качестве перочинного для заточки карандашей простых. И всегда был очень и очень острым. Никакие другие дела, скажем так, этим клиночком не делались. Вот такой, друзья, достаточно интересный, симпатичный двухпредметный советский нож производства Чернеевская артель «Красная звезда». Большое спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всего доброго.